Здорово, пацаны. Вот все знают, что тема посторонних звуков, стуков в машине, она может довести человека до состояния неврастении. Несколько дней езжу и слышу вот этот звук. Думаю, блин, что там может отвернуться? Полез под машину, посмотрел. Все на месте, покачал. Ничего не гремит, еду. Сейчас поднимаю коврик, а у меня маркер лежит под ковриком, который в процессе движения издает вот этот вот мерзкий звучок. Блин, чуть не рехнулся.